Дамы и господа, друзья, всем привет, всем доброго вечера. Как и обещал, снять отзыв после того, как я нашел грохот от динамика, от сигнализации кривых рук дилеров. Значит, что сказать? Стук ушел, но теперь я слышу новые стуки. И привет, АвтоВАЗ! Все привет, АвтоТАЗ! Ребятки, привыкайте, такая машина. Походу, стуки будем искать вечно, и они будут появляться все снова и снова. Такова реальность сегодняшнего дня. Но опять, это не касается людей, которые в танке. Я думаю, вы поняли, о чем я. То есть много людей, которые ездят как в танке. Точнее, в наушниках от танка, в ушанке в такой специальной, которые реально ничего не слышат. И с одной стороны, я таким людям завидую, ребят, без всяких. Вот. Есть люди, которые не обращают внимания на эти стуки и так далее. Но я не из тех, как вы поняли по моему каналу. Я отношусь к своей безопасности и безопасности своей семьи досконально и дотошно. Значит, что сказать? Скорее всего, стук идет либо опорных подшипников стоек, либо самих стоек, либо сложно продиагностировать, но это можно только путем замены стоек стабилизатора. Вот. Поэтому буду продолжать исправление косяков АвтоВАЗа. Будем лепить из нашей тачки, ну, в данном случае из моей тачки, идеал. Вот, чтобы ехала она, ну, совсем как иномарка. Хотя вот недавно у меня подписчик был из Краснодара. Вот, помогали ему в приобретении ТИИСовского регистратора, такого, как у меня, на лобовом стекле закреплен. Вот такого. Значит, и он прокатился на моей машинке. И, честно, я на его машине не проезжал, не ездил, но по звуку, конечно, ребята, земля и небо. Человек проехался, сказал, что у меня реально машина иномарка. Тишина в салоне, никаких звуков трансмиссии, двигателя он, ну, как бы не услышал. Вот. Поэтому ему очень понравилась вот езда на моей тачке. Естественно, он был в роли пассажира, но тем не менее. Значит, 4996 подписчиков, как и обещал, видеоролик. Вот, сегодня ночью уже добьем 5000 подписчиков. Ну и, естественно, основная масса людей, кто подписывается на мой канал, это люди, которые ищут, как исправить тот или иной косяк нашей великой всемогущей Лады Весты NG, будь то 2023-2024 годов. Вот. У всех болячки одни и те же, в принципе, плюс-минус. Вот, поэтому как-то так. На этом мой канал не останавливается. Развиваемся дальше. Контента будет еще очень много. На днях приходят новые колодки тормозные передние. Решил испытать еще одни. Значит, и куча всяких резиночек, плюшечек. Об этом я всем вам расскажу. И расскажу, где покупал, почем покупал и как покупал. В общем, вот такой вот небольшой видеоролик. Вот, значит, людям, которые пишут, какой нафиг автомат на эту машину, она и так и дохлая. Ребята, я вам скажу, что моя тачка, не знаю как ваша, но она очень шустрая. Даже человек, который со мной проехал, вот, он обалдел от резвости моей машины. То есть все зависит, ребята, от тех масел, которые вы заправляете, и от стиля езды. Если вы пенсионер и ездите на машине аккуратненько и медленно, то мозги, ну, скажем так, блок управления двигателем подстраивается именно под вас. И вы никогда из нее не выжмете то, что реально может этот двигатель, эта машина. То есть, если вы ездите на машине агрессивно, то, соответственно, мозги настраиваются тем же самым образом под агрессивный стиль езды. Да, расход топлива немножко меняется в другую сторону. Ну и, соответственно, автомобиль подстраивается именно
под вас. И реально это работает. Это уже не первый, скажем, автомобиль с мозгами. Это уже, наверное, 15 или 16 машина, у которых есть мозги. И все мои тачки, все автомобили, которыми я владел, значит, они все у меня были резвые. Вот. Были резвые по той большой причине, что я на них езжу в агрессивном стиле вождения. То есть я стартую, как бы, ну, естественно, не с пробуксом, вот, потому что все-таки резину жалко, да, и так далее. Но более-менее такие высокие переключения передач там и так далее. То есть двигатель наш, он высокооборотистый, поэтому для него это не проблема. Значит, сегодня я ездил с прицепом на дальняк, было загружено в него тонна 300, и я вам скажу, машина справляется. Конечно, это не карнивал, который у меня был, он 2,5 тонны на том же прицепе возил, и он не чувствовал, ну, естественно, 202 кобылы против 106, и плюс там все-таки турбированный двигатель, и дизельный, вот, совершенно другое, конечно, впечатление от тачки, но я вам скажу, машина справилась. Вот, тонна 300 чистого веса, это который был сверху нагружен, плюс его вес прицепа, порядка 250 килограмм, тонна 550. Машинка справилась легко. Значит, еще раз повторюсь, расход топлива в машину упал. Сегодня чистый расход топлива по городу у меня 10,2 при средней скорости 20 километров в час. То есть, вот как-то так. То есть, прогреваюсь я также всегда долго. То есть, у меня таймер на автозапуске стоит 10 минут. Все 10 минут она у меня прогревается реально. А то и 12, и 13, и 15. Вот, поэтому отсюда и расход вот такой. Значит, по трассе недавно выжил 6,8. Ну, в принципе, меня устраивает. Я вообще, еще раз повторюсь, я не гонюсь за расходом топлива, но меня люди постоянно спрашивают. Некоторые пишут, да, это высокий расход топлива там и так далее. Я еще лишний раз повторюсь, у меня кросс-версия. На кросс-версии, ребята, расход топлива около 2 литров будет больше, потому что машина потяжелее. Значит, заводская шумка на машине присутствует намного больше, чем в обычной Весте. Соответственно, пластиковый обвес, клиренс, ну и тому подобное. Вот, машина сама по себе потяжелее. Поэтому как-то так, ребят. Всем огромного спасибо. Будь ты 5000-ный подписчик, тебе особенный привет. Ребята, продолжаем, работаем, пыхтим. Вперед за Родину. Пока.